Всем здравствуйте, с вами снова я, Дэвик. В смысле, не снова, а это мое первое видео. Ну, в общем, я сейчас сижу на балконе, смотрю в окно. Ну, это очень интересно смотреть в окно. Вы просто не представляете, как это интересно. Тут видно деревья, людей и все. Да. В общем, я очень сильно люблю снимать видео. Но ранее не снимала, потому что не получалось видео. И вообще, только посмотрите, какая красота. Ну, в общем, вы сами все увидели, да, правда красиво. Ну, да, ладно, я тут полежу. Знаете что, мне сейчас опять хозяйка будет ругать, я тут здесь лежу. Мне хозяйка надоела, она ругается за то, что я здесь лежу, говорит, ты грязный будешь. А вообще, А я так и люблю лежать на балконе. Вы просто не представляете. Да. Ну, в общем, вот такое вот видео. То, что я лежу и смотрю на балкон. Это, конечно, очень интересная затея, если такое видео. Но вы только посмотрите, как интересно. Ходят люди. Да и вообще. Ну, в общем, очень весело на улице. И всем пока. Надеюсь, вам понравилось это довольно-таки короткое видео. Всем бай-бай.